Рождение ребенка – это радостное и важное событие в жизни каждой семьи. С появлением малыша в вашем доме может все измениться. Каждый день наполнится новыми открытиями, жизнь обретет новый смысл. Речь в нашем сюжете пойдет о семье Ивановых, у которых 14 лет назад родился прекрасный первенец, которому с первых минут жизни был поставлен диагноз детский церебральный паралич. Сегодня же Гриша – ответственный сын, внимательный брат и спортсмен, подающий большие надежды. Привет, Гриша, как твои дела? Хорошо. Чем ты сегодня занимался? Тяжелый атлетик ходил. В каких соревнованиях ты участвовал? Как проходят твои тренировки? Занимаюсь этого. Очень долго занимаюсь. Первый старт для Гриши был у нас спартакиада детей-инвалидов республики. Он там занял первое место. Уже где-то после полгода обучения он уже занял первое место. И после этих соревнований только мы выехали на всероссийскую спартакиаду детей-инвалидов, которая проходила в городе Чебоксары летом 2015 года у нас. Там Гриша бежал на дистанции 1500 метров и занял третье место. Результатом мы довольны. Гриша еще молодой, самый молодой из моих воспитанников будет. Возлагаются на него большие надежды, и значит, мы будем работать дальше. Мы в феврале поедем уже на первенство России по легкой атлетике, тоже по спорту лиц с поражением опорно-двигательного аппарата. Ну и будем работать. Тренер по бегу, по легкой атлетике, он заинтересовался Гришей, попробовали. По первости тоже Гриша говорил, что все, не хочу, не могу, ножки болят, все, не пойду. Тем не менее, пошли вперед, и уже достигли больших, можно сказать, таких результатов. Какие увлечения вообще помимо спорта есть у Гриши и чем он любит заниматься? Смотрит двигатели, турбины, откроет капот машины своей, родительской, и начинает там смотреть, выглядывать, скажет мне, если где-нибудь по дороге там встанем, заглохнем, что сломалось. В этом плане, по поводу машин хорошо разбирается. А какие у Гриши взаимоотношения с младшим братом? Младший брат, Кирилл, ему 6 лет, он очень гордится им, Гришей, всем рассказывает, всем родителям, которые в садике, девочкам, мальчикам, и помимо воспитателям. И потом воспитатель рассказывает нам то, что он очень гордится Гришей, достижениями его. Также говорит, хочу стать спортсменом. Расскажи, пожалуйста, о школе Каюра. Чем вы там занимались? В школе Каюра там катались, упряжки катались, управлять собаки научился. Собаки очень милые, но веселые, добрые. Я ходил в кружок, театр, «Маленький принц». Выступал очень хорошо выступал. Каждый день тренировался. А как вас вообще свела судьба с благотворительным фондом «Харысхал»? Пришла открытка поздравительная с Новым годом на почтовый ящик. По тем временам это было давно, лет, наверное, 7 тому назад. И был подарок, рукавички и шапочка. Мы очень обрадовались, потому что помимо этого никаких подарков мы ни от кого не получали. Потом мы пришли сюда, там был адрес, приглашение. Пришла, заполнила анкету. И после этого у нас пошла дружба. Пригласил психолог. Непосредственно мы общались с ней по поводу ребеночка. И она попросила сделать коллаж. И я помню, я перебирала журналы. У меня ничего в голове такого не было. Я перебирала журналы, увидела ребеночка, который стоял на первом месте, приклеила в центр. Если бы не Харысхал, я бы не знаю, сидели бы дома, школа-дом и все. А как вы вообще успеваете на все эти секции? Откуда вы берете время? Родитель в любом случае должен выкраивать время, тем не менее, если даже он работает. Судьба ребенка, конечно, в руках родителя, но если не хватает времени, помогают наши бабушки, с двух сторон. Гриша, а кем ты хочешь стать в будущем? Я хочу тренировать детишек, как Василий. Что вы хотите пожелать родителям, которые оказались в такой же жизненной ситуации? Надо верить в ребенка и в свои силы.